Пойдем. Сколько счастья, сколько счастья. Ну где еще такое раздолье найдешь, да? Обыскиваем собак сразу же на месте. Привет, друзья мои. Недавно моя Линда, моя малинова, переболела очень опасной болезнью – пироплазмоз. Второе название этой болезни – бабезиоз. В этом ролике я хочу поделиться той информацией, которую собрал за время лечения о этой болезни. Ну и поделиться своим небольшим горьким опытом с вами. В первые же секунды укуса клещ выпускает в ранку свою слюну, которая служит своеобразной анестезией и препятствует сворачиванию крови. Так вот, в этой слюне и содержатся одноклеточные паразиты бабезии. Попадая в кровь собаки, сразу же поселяется в эритроцитах, там размножается и, по сути, уничтожает эритроциты, и болезнь начинает прогрессировать. Первые симптомы после укуса появляются на вторые сутки, но могут появиться даже через 2 недели. Почему? Потому что болезнь протекает в двух формах, скажем так. Одна форма острая, такая как у Линды, очень быстрая и с явными симптомами. Вот. А вторая болезнь протекает так называемая хроническая форма течения болезни. Там симптомы не такие явные, температура появляется только по вечерам, и аппетит тоже то появляется, то пропадает. О жизни клещей уже очень много сказано, и снято, и рассказано. Ну так, в 2 словах я повторюсь. Самый пик их активности приходится на осень и весну. Но укус может произойти в любое время года, если на улице плюсовая температура. Вот как сейчас, даже ночью заморозки, почти заморозки. Вот, на клещей я уже снял с собак штук, наверное, 10. Сейчас еще буду перебирать, смотреть. Поэтому обрабатывать собаку нужно, можно сказать, что практически круглый год, кроме минусовой температуры, когда уже откровенно зима. Каким способом обрабатывать собаку, это уже дело каждого. Есть таблетки, есть капли, есть ошейники. Советовать какие-то средства от укуса клещей я не стану. Вот. Скажу просто, что лично я не пользуюсь таблетками, потому что наслышан, что они отрицательно влияют на печень. И иногда все же даже пробиваются и таблетки. Я обрабатываю собак своих хорошими каплями. И плюс после последнего случая, когда моя собака заболела, уже перед самой прогулкой по лесу, я дополнительно, показывать название не буду, обрабатываю спреем еще опасные места. Если после прогулки вы не нашли на собаке ни одного клеща, ни ползающего по ней, ни впившегося, это абсолютно не означает, что собака не могла заболеть на пироплазмоз. Причиной тому укус самца. Самка, когда впивается, она должна несколько суток повисеть на собаке, набить брюшко полное. Вот. А самцу для того, чтобы напиться крови, достаточно от 20 минут. Самец может повисеть полчаса, час на собаке и отвалиться прямо во время прогулки, и вы даже знать ничего не будете. А переносчиком инфекции, переносчиком болезни самец является так же самым, как и самка. Ну вот, в моем случае с Линдой, как она заболела, произошло именно так. На ней не было ни одного клеща, и пироплазмоз я определил сугубо только по симптомам. При пироплазмозе самый основной фактор – это вовремя поставить диагноз, не пропустить. Начну с симптомов, которые были в частности у моей Линды. Пропал с утра аппетит, пропала полностью активность, она лежала в будне, не хотела гулять. Когда я все-таки ее заставил встать, подойти ко мне, вот я заметил, что у нее заносятся задние лапы. Очень неуверенная ходьба была на задние лапы. Сразу же забрал ее домой и померил температуру. Меряем температуру, в частности у Линды температура была 41. Естественно, сразу же я позвонил ветеринару, он у меня большой профессионал, и уже в нерабочее время, поздно вечером, он приехал в клинику для того, чтобы проверить, потому что именно он так и сказал, что симптомы очень похожи на пироплазмоз, и до утра можно собаку просто потерять. Так мы и сделали. Анализ крови сразу же подтвердил, что у нее пироплазмоз.
как делается анализ, забор крови, и ветеринар под микроскопом рассматривает эритроциты. Я покажу на фотографиях, в эритроцитах видно эти бобезии, буквально видно. Температуру проверять стоит вообще регулярно при любых отклонениях в поведении собаки. Будь то она теряет аппетит или теряет свою активность, сразу же стоит проверить температуру. Это сделать легко. Делается это через анальное отверстие. Нормальная температура собаки 37,5 до 39. Но и дополнительные симптомы, хотя я их назвал бы даже основными, они уже в более такой поздней форме проявляются. Это пожелтение белка глаза у собаки, нужно оттянуть веко, посмотреть. И десна становятся желтушные, бледные. Ну и основной симптом — это потемнение мочи. Моча становится непрозрачная, бурая, даже с красноватым оттенком. Я могу вам посоветовать, что просто при любых, даже самых слабых симптомах после прогулок, в принципе, клещи могут быть даже в городе, стоит просто заехать к ветеринару и взять кровь на анализ. Так будет надежнее и спокойнее. Советы давать по лечению, какие медикаменты принимать, я не стану, потому что моя, скажем так, принципиальная позиция, что лечением должен заниматься профессионально только ветеринар. Наше дело следить за собакой и вовремя доставить ее к ветеринару на обследование и на лечение. Для людей заражение пироплазмозом практически не страшно. Есть одиночные случаи заражения, но это крайне редко. Очевидно, потому что иммунная система человека справляется с этой инфекцией, с этим паразитом. Изолировать собаку тоже не стоит. Другую собаку заразить она сможет вряд ли, потому что передача этого паразита происходит сугубо через кровь. Скажу пару слов про извлечение клеща. В YouTube есть 1000 способов, один интереснее другого. Вот. Но я лично считаю, что правильный единственный способ — это просто знать, что клеща нужно провернуть вокруг своей оси. По часовой стрелке или против часовой стрелки это не имеет никакого значения. Важен сам факт провернуть, чтобы на его хоботке зазубринки свернулись по своей оси, и тогда его легче достать. Ну, лично я для себя выбрал способ — это пластиковый экстрактор. На Алиэкспресс купил, он копейки стоит, вот, дешево и сердито. И все же, если при извлечении клеща хоботок остался в теле, тоже не стоит паниковать, потому что ничего ужасного не будет. Организм отреагирует как на обычную занозу. Ну, возможно, местное такое раздражение, покраснение, может быть, небольшое загноение. Но, неприятно, но ужасного тут ничего нет. Ну все, друзья мои. Всем удачи, всем добра и здоровья. Берегите себя и своих питомцев. Счастливо.